Всем привет, как вам такой вид джимника? Отпилил я телек от него, от кузова, отсоединил кузов от рамы, видите? Вот, и смотрю, как тут все сгнило. Всем привет, как вам такой вид джимника? Отпилил я телек от него, от кузова, отсоединил кузов от рамы, видите? Вот, и смотрю, как тут все сгнило.